Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня мы с вами будем читать очередную любимую книжку Катюшки и Андрюшки. Эта сказка Корнея Ивановича Чуковского учит не поддаваться панике, а спокойно подумать и принять правильное решение. А в трудной ситуации проще найти выход с друзьями. Сказка называется «Краденое солнце». Давайте вместе почитаем. Солнце по небу гуляло и за тучу забежало. Глянул заинька в окно. Стало заиньке темно, а сороки-белобоки поскакали по полям, закричали журавлям: «Горе, горе, крокодил! Солнце в небе проглотил!» Наступила темнота. «Не ходи за ворота! Кто на улицу попал, заблудился и пропал!» Плачет серый воробей. «Выйди, солнышко, скорей! Нам без солнышка обидно, в поле зернышко не видно!» Плачут зайки на лужайке, сбились бедные с пути, им до дому не дойти. Только раки пучеглазые по земле во мраке лазают, да во враге за горою волки бешеные воют. Рано-рано два барана застучали в ворота. Тра-та-та и тра-та-та! Эй, вы, звери, выходите! Крокодила победите, чтобы жадный крокодил солнце в небо воротил! Но мохнатые боятся. Где нам с этаким сражаться? Он и грозен, и зубаст. Он нам солнце не отдаст. И бегут они к медведю в берлогу. Выходи-ка ты, медведь, на подмогу! Полно лапу тебе лодою сосать! Надо солнышко идти выручать. Но медведю воевать неохота. Ходит, ходит он, медведь, круг болота. Он и плачет, медведь, и ревет. Медвежат он из болота зовет. Ой, куда вы, толстопятые, сгинули? На кого вы меня старого кинули? А в болоте медведица рыщет. Медвежат под корягами ищет. Куда вы пропали? Или в канаву упали, или шальные собаки вас разорвали во мраке. И весь день она по лесу бродит, но нигде медвежат не находит. Только черные совы из чащи на нее свои очи таращат. Тут зайчиха выходила и медведю говорила: «Стыдно старому реветь! Ты не заяц, а медведь! Ты поди, как косолапый, крокодила исцарапай, разорви его на части, вырви солнышко из пасти! И когда оно опять будет на небе сиять, малыши твои мохнатые, медвежата толстопятые, сами к дому прибегут! Здравствуй, дедушка, мы тут!» И встал медведь, зарычал медведь, и к большой реке побежал медведь. А в большой реке крокодил лежит, и в зубах его... Не огонь горит, солнце красное, солнце краденое. Подошел медведь тихонько, толканул его легонько. Говорю тебе, злодей, выплюнь солнышко скорей. А не то, гляди, поймай, пополам переломай. Будешь ты, невеже, знать, наше солнце воровать. Ишь, разбойничья порода! Цапнул солнце с небосвода и с набитым животом завалился под кустом. Да и хрюкает с просони, словно сытая хаврония. Пропадает целый свет, а ему и горя нет. Но бессовестный смеется так, что дерево трясется. Если только захочу, и луну я проглочу. Не стерпел медведь, заревел медведь, и на слово врага налетел медведь. Уж он мял его и ломал его. «Подавай сюда наше солнышко!» Испугался крокодил, завопил, заголосил, а из пасти зубастой солнце вывалилось, в небо выкатилось. Побежало по кустам, по березовым листам. «Здравствуй, солнце золотое! Здравствуй, небо голубое!» Стали пташки щебетать, за букашками летать, стали зайки на лужайке кувыркаться и скакать. И глядите, медвежата, как веселые котята, прямо к дедушке мохнатому толстопятые бегут. «Здравствуй, дедушка, мы тут!» Рады зайчики и белочки, рады мальчики и девочки, обнимают и целуют косолапого. «Ну, спасибо тебе, дедушка, за солнышко!» Вам понравилась, ребята, книжка? А я с вами прощаюсь.
До скорой встречи!